Очень часто бывают договоренности одни, вот самое неприятное, когда люди начинают выкручивать что-то, уеживают в жизни. Договоренность есть договоренность, и в жизни нельзя. Бумеранг, да, вернется к тебе же в, ту же, в другую сторону. Поэтому всегда приятно, когда, если ты о чем-то договариваешься и о концерте, и о песнях, и когда все происходит вовремя и с благодарностью и с удовольствием это все делаешь. У меня было неоднократно, да, это неизбежно. Это с каждым артистом хоть раз в жизни, на самом деле, много раз в жизни случается. Ну вот, например, завтра у меня должно было быть два концерта в Питере. Я должна была улетать утром в Питер, и два концерта. Были даны афиши, но мне так и не прислали предоплату, и мы попросту не поехали. А люди купили билеты, а концерты отменили. Вот вам, пожалуйста.